Ну, дальше у нас пошел разворот. Как мы его делаем? Смотри. А вот как мы его делаем. Просто раскладываем. Ну, тут у нас, да, пошел туда, задвижка, все там, зуб. Здесь наклон, потом ровно. И на это ровно ставим, просто разворачиваем на сколько? На 45 градусов разворачиваем просто трубу. И вырезаем здесь уголочки. Отмеряем. Сюда потом вставим вот эти уголочки вырезанные. Сюда, сюда. Здесь вырезаем такой клинушек. Чик, чик. Ну, то есть, чтобы дым плавно хоп и вышел сюда. И получается, не уменьшая сечение, такой восьмигранник такой получается у нас, как бы двухмерный. Вот. Ну, специалисты могут, конечно, оспаривать, говорить, это не работает или еще. Ну, давайте, я жду специалистов. Ну, уже 100 раз так делал, все работало. Вот, и дальше эту трубу мы будем теперь туда плавненько наклонять. Туда, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. И на стенку ее чуть-чуть поставим сюда, скажем, на один кирпич хотя бы. И уже потом пойдем туда вверх. Между этими, вот эти вот палки уберут железные. Вот эти вот эту палку уберут часть. Вот эту часть уберут. Вон там аж уберут где-то. И вот здесь вот так примерно уберут. То есть вот этого всего не будет вместе с этим фонарем. Вот. Ну и дальше тут будет короб из жести, засыпано керамзитом. Короче, все будет круто. Наблюдайте.